Всем привет, друзья! Вы на канале Нави БС. Сегодня с вами состав Нави БС, но спасибо, спасибо в полном составе. <составь> <составь> И ангелы потеряли где-то. Куб, где ангелы? <составь> <составь> ну, он фильм смотрит, отдыхает пока что. <составь> <составь> короче, если серьезно, то у нее просто... Ребят на буткемпе, но это другая история, вы о узнаете. Просто вебка есть только у Куба. <составь> Поэтому сегодня мы разберем на канале топовые скинчики ну, и не топовые. Это все новые скинчики 23 -го года. Там, конечно, может быть, Хотя вроде все 23 я точно не знаю, потому что Тирлис мы. Да, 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 да. Да, вроде да, все. И э, чекнем, что как, какой хорош, какой, по нашему мнению, там вес, кто в Д пойдет, поэтому будете точно знать, какие стоит покупать, какие нет, если вдруг скидочки в магазине увидите. Ну и, наверное, пойдем по порядку. Вот это куп, у нас бычок. Чё думаешь, бычок. бычка пушил, ты как да, раз он, на этот он, титул. Он, это демо стоит, вроде. вроде бы, да. Но я играл только пару раз на нем, к сожалению, пока что еще не купил, но скин оказался максимально, ну, прикольным и интересным. Для меня я бы на А где-нибудь поставил. Да, я бы тоже А поставил, у него ульта прикольная, и атаки тоже, да и сам вид с котом такой чисто сидит. Окей, а стой. У меня просто есть другой любимый на БК. А какой? Там тоже за 150. Я не помню, белый чуть-чуть и. Ну, даже... Космический, я... который. Астробык. А, да, да, да. А, он все, он. понял. Okay. Если... Окей. Я... Еще это Куб говорил про вот этот. Про вот это Да, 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 вот это. Окей. Okay. Окей. Okay, вот этот дефолтик, который стоит, там сколько. Ну, я не знаю. Да, по-моему. По-моему, такой сион. Куда закинем Да, 50 на 50. Он почти чуть-чуть это... визуалку меняет, но особо особо-то нельзя. Раз... Ну, хотя бы спасибо, что он недорогой, да? Ну, поэтому можно не прям на самое дно. Ну, ладно. Нита, мармеладка. О, это имба, мне вот кажется. Это имба. Это да-да-да. Это... То, что она меняет цвет. Вот сюда можно, да? Го-го-го. Да, И... то, что меняет цвет, это, это очень. И еще она бесплатная избрал пасека бесплатно, так что да, это серьезка такая нормальная. Окей. Евка. На Еву не так много скинов, кстати. И, ну, в целом скинчик прикольный. Я думаю... Ну да. А, о чем что у нее еще есть, помимо этого? Чисто от паса который такой злодей, когда и, и все. Ну, Вад закинь? Окей. Вот этот скинчик, один из самых no. последних в обнове вышел. Колокольчик на не. Ну, тоже прикольно. Гимбау вроде. Да. Он тоже по типу БК, maybe да. даже до них хотя не знаю. Ну, можно уверенно вот сюда. Может быть, еще сейчас весь список соберем, если что, подредактирую. Окей. <laughs> uh, okay. Следующий у нас Базетта. Вроде прикольный, типа, но. Есть, типа, интереснее. А сколько? А сколько стоило? Не помню. А, по 150. Вроде. Ну, такой, да, дефолтная цена. Ну да. Карамельный набор, чисто, и. Э, Что закинем, куда? А, Б. Как думаешь? Можно в А последнем. Ну да. Такой он Бодро. получше, чем вот этот будет. Ну и цена у него, конечно, соответственно, не слабая. Окей. Это у нас. Арти из правил Пасека, да, 70 левел, чертик, и. Подарочный скин, но я бы не сказал, что прям нереально легендарный, крутой. Мы еще дойдем до другого скина арти там пацаночку, даст ему. Полицейскому. Ну да. Правда тяжело, конечно, сравнивать. Это скин, допустим, ну, если, допустим, сюда ты его ставишь, это скин бесплатный, да, эти типа по 150, и, понятное дело, за 150 они должны быть намного круче. Но сам факт, что что ты на обычном погоняешь арти, что на таком разница особо сильнее, нет, зато до 70 левел еще дойти надо. У Кто-то его запушит раньше даже там на свои 1000 или 1250, 35 ранг. Ну, я бы, может, вот сюда ее поставил. Получше, чем виллу, сильно вид не меняет, ну, хотя он в целом крутой, но бесплатный, да, и такой. А много от него ждать. Прям тоже не стоит. Ну да. Вроде норм. Окей. Кекс Дэрил. чё по кексу, ну, думаешь? Я его тоже не купил. <laughs> я, по сути, не играю сильно на дериле, так что. Ну да. Не знаю. Ну, выглядит. Он также, по-моему, стоил, если не ошибаюсь, да. Он же тоже 149, -то, вроде бы. Как они вышли все вместе, но вот не помню, по цене там разделялось или нет. Напишите, народ, если помните. Uh, ну, я бы, не <соспорщик> знаю, может, баз по прикольной, может его сюда закинуть чисто пониже базы. Но в целом для Дарила он прикольный, потому что, я помню, даже ангелом менялись. Он всегда просил этот оставить, чтобы <соспорщик> на этом <соспорщик> погонять персе, точнее на скине. Мой любимый на Дэрила, это который за лунный Новый год. <соединяющие> это вообще это, это легендарный. Он Я тоже. И Только его да Это у нас этот соевый, да? Соевый вроде. <соединяющие> вот он, вот он, да. Это легендарный скин. <соединяющие> <соединяющие> скин. Согласен. Окей, ну ладно. Дерли, пусть тут пока повисит. Еще вот сюда еще может быть сольется, но посмотрим. А, Детектив <соединяющие> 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 Грей. Достаточно прикольный скин. Я не помню, сколько он стоил, конечно, но из тех, что на Грей, есть, типа, ну, да, мне он тоже заходит, нравится. А, ва потянет. Он? Мне кажется, ну да. Ну, давай. Я должен. Да, давай вот так, ладно, поставим. Думаю, справедливо было. Вообще, у нас основной критерий какой? Это главное, чтобы он был красивый и у него было много анимаций, и плюс не особо дорогой, да. да? Окей. Что? Ну как, не особо дорогой. По сути, цена не важна, типа. Ну да, если он. Если он супер крутой, да. Безранье сколько стоит. Ну вот это, блин, у него, по-моему, внешний вид только изменили. Я не знаю. Мне кажется. Я тоже не знаю. Он мне как бы очень заходит, я на нем тоже катал, но по факту, это же. Бравл Пас, если не ошибаюсь, да? Да, да, да. Ну, он бесплатный был, точно, Да, да, да он бесплатно избрал пасека и, ну, как и Виллу, поприкольнее, да, тоже может быть чуть-чуть. Но вместе, мне кажется, здесь будет им сидеть справедливо. Вот этот куб, что скажешь? 149. Да. Мне кажется, А где-то. Сильная А, да. А на С не тянет, как думаешь, наши критерии? Может быть, ты тянет, потому что я когда на ней играл, у него анимация будто двух цветов. Да-да, последняя тычка когда остается, она зеленым стреляет это типа. Она меняется, да, это очень, Да, кажется, это мне до мелочей ну, проработано. И... Да. Согласен. Это, это, это у РФ, нас брал Пасик, мне кажется, вот здесь где-то, да? Она прикольно выглядит. Да, да. Но опять же вот на уровне да что, и арти. У нас, смотри. А сколько сбрал Бравл да, новых скинов? Офигеть. Раз, два, три, четыре. Ну, как бы персов, да, понятно выходит, но да. они у нас как-то вместе сидят. Не станиты, а остальные все в одной куче. Вот это что скажешь? Это, по-моему, хороший скин. Пайпер на Абутах. Но да, она, да. честно, когда ее показали, только все думали, что это просто имба. а mm -hmm. сейчас время прошло, естественно, но я не видел, чтобы кто-то на ней играл. Реально приелось. Есть... мало. Есть более старые скины, там и то больше играют, да, на папер. Да. Типа сейчас юзает. Да. А вот это отдельно стоил там... 29. 29, да. Ну, прикольный. Кто-то вообще с ним пушил, но, мне кажется, не знаю, то ли здесь, то ли здесь что-то. Да, да, да. Я тоже Б думаю. Окей. Okay. Вот так давайте поставим. Пусть артист охраны будет от двух маней. <свят> А вот это было дополнение, и как бы не особо понял прикол, это что у него... цвет, типа, да. просто. что <свят> у него просто рука. Рука красная, и он черно-белый. Типа в своем стиле черно-белый. А, Я по... даже не знал, <свят> Я, кстати, не помню, кто из них основной цвет. То есть, по-моему, вот это основной, а это докупаешь. Первый, да. да. Ну мне кажется, вот здесь он сидит и с вот этими на уровне 30 гемов. И и что что смысл, если у тебя и так уже цветное есть, покупать еще и это тратится чтобы у тебя просто две расцветки были все равно, а двух детектив сразу не поставишь. Ну, по факту. Окей. Ну давай тут пусить. Гриф, что скажешь? Ну, очень прикольный, если не ошибаюсь, ну Новогодний, конечно, тоже имба, но этот получше уже не будет. Да, мне кажется, вот так. Что думаешь? Вот так, вот так где-то. Вот вместе со своей подушкой. А сколько он стоил? Он, по-моему, тоже либо 70, либо 140 сейчас. Надо бы глянуть. Да, блин, мне всплыла вся статья. А, 79. Ой, это вообще имба. Да, хороший реально за 79. Окей, у нас есть новый yeah. Аякаси демон. А Отис, что по нему скажешь? Ну мне кажется, он из коллекции вот Лолы получается еще и Динамайка, если не ошибаюсь. Да. Ну, тоже S. Я бы поставил вообще. Ну не да. Бас. У них и атака очень прикольно выглядит. В целом вид крутой, там пины еще дарили. Хотя пины на макетах. Ну, вот, да, согласен. Окей, <laughs> полицейский Арти. Б, но где-то за приматом. Да, мне кажется, да. Ну, прикольный просто. Вот так поставил бы. Полицейский. Куб на таком чисто катает, да, все турниры. Окей, это у нас, по-моему, силовая... Это за лигу. Да, да, да. Прикольный Ну, так может? Даже не знаю. У нее просто... Когда он злится, у него разные уровни, он Конфетки выраню, когда бьет, роняет. То есть они меняются можно тоже. тогда последним ВАД даже. Ну, можно, да. Он, в принципе. Это для -за того, что за лигу. Да. А вот эту мы справедливо поставили, заливу. Или она чуть-чуть сзади -чуть mm -hmm. должна быть, что думаешь? Да, не знаю, Ну, типа у нее прикольные изменения, но. Типа. Может, мало вот так она не играет. Может, вот так. Вот эти первые четыре вообще такие, прям сочные. Ну, гоу, -го. нормально. Окей. Okay. О, вот это Popstar старжанет oh. Она реально популярна? Она yes. ну, вообще юмба, но реально все ее изают. Ну, Я бы даже вот знаю, так или потянет. вот так, ну, не знаю. Но она... А, а что по цене у нее было? Не помнишь? Она, по-моему, не 140. Она стоит. дешевая да. вроде была. И очень прям все играют на ней только. 79, по может, вот так как-то, не знаю, потянет? Или может, Мне даже кажется, будет. Да? Вот так? Да, да, Ну, окей. А вот это. 29 емов. Он не. у меня в магазине, до сих пор сидит. А, прикол. Может, вот так, не и знаю. Покупать. Уровень таких чисто бесплатных, недорогих. Ну и. Допустим, Yeti Сэм, если есть у тебя, и позволили, так сказать, гемасике купить его, то конечно, Yeti Сэм куда круче. То есть вот этого мишку вязать, куда меньше да, куда. Окей. Теперь у нас этот. Который был нарисован автором сообщества. И победил. Это имба. Стоит, не дешево, но, но очень крутой. Как думаешь, куда он достоин? Мне кажется, за Еву, maybe. Да. Вот типа так. я вот. сужу, по тому, насколько часто его вижу, типа. Да, согласен. А его ну, достаточно редко типа увидеть. Ну да. Может быть, этот. Не все фрэнков любят или не все э, готовы лица <свят> Прям очень много. Окей, давай знаешь, как сделаем? По динамайку мы же вот примерно так сразу вроде бы обсудили, да? да? да. Чтобы и была интрига, у нас останется. Потому что если Султан закинем куда-то, то по динамайку уже все понятно, но у нас остался один скин Карл, Султан Карл, прикольный скин. А, по-моему, они еще говорили, что часть от доната пойдет на поддержку после землетрясения, Что-то такое было вроде, если не ошибаюсь. И... Он тоже да, короче, и он... Этот скин и благотворительный, и еще и такой это... офигенский на вид. Что скажешь, куда его закинем? Он, по-моему... Ну, прикольный, но есть получше, естественно. Да? Я бы, не знаю, может, вот сюда куда-то? А, да, типа, может, получше кекса будет... Ну и получше играя, если. Ну да, и получше игры Вот так согласен. С базета они так на раунд таранцы, но базетка. Окей. Okay. Ну все получается. Все новые скинчики разобрали. Да, халява у Окей, народ. Если вам ролик понравился, обязательно закидывайте лайки и напишите, какой тирлист, нам еще разобрать, чтобы вы узнали, наш самый любимый, так сказать, там. Не обязательно даже персонажи, старки, там, гаджет, и так далее. Можно даже там терлист еды взять. <laughs> Я не знаю, там, может какие-то невероятные, терлист машин просто на без каких-то аналитиков, просто э, вот это нравится, вот это не нравится. <laughs> там бы был, был, был лютый кринж. Там бы, наверное, первое место всякие Феррари, Бугати, вы, да, стояли у нас? Мать, да, <св> да, так что пишите ваши идеи. Спасибо, Куб, тебе за аналитику. И всем пока. Всем пока.